Хорошо, поднимите руку, у кого вторая половинка ночью храпит. Вот, отлично, что? Практически одни мужики поднимают руку. Если я сам храплю. Не-не-не, вторая половинка. Ну я. А ты сам себе вторая половинка? Нет. То есть... Ништяк, я тоже, кстати. Следующая песня называется «Храпящая тетка». Стоило тебе уснуть, вся любовь исчезла за мгновение. Суета тебе присунуть, сразу же пропало настроение. Так же громко ты храпишь, так же громко ты храпишь. Так же громко ты храпишь, так же громко ты храпишь, когда спишь. Храпящая тетка, зачем же ты с виду такая красотка? Храпящая тетка, тебя задушу я твоей щекой. Я чувствовал сразу, какой